Руслан Шебеков, а ваши аплодисменты. Александр Курак из Солигорска. Серебряную Александр Толоперев из Питера. Ребятки, я Если бы можно было выучить два кубка, я бы так и сделал. Итак, Вячеслав Иванович, вперёд! Главные ребята, все ваши, я более чем уверен, сейчас прибавят. И, наконец, обладатель Кубка Минска, обладатель этого трофея, которого он по праву, которого он боролся только за, представитель столицы Вячеслав Астапин! Исполняемые овации, пожалуйста, Владимир Максимов, Вячеслав Астапенков, ФИЛС. А вот они перед вами, мельчане, Александр Лапырев, Вячеслав Астапенков, представитель Солигорска Александр Курак, Борисовчанин Александр Клепча. Руслан Шибека из Орши, Андрей Булавский из Смолевич и Николай Красоткин из Москвы. Все они принимали участие в нашем турнире в розыгрыше открытого кубка Минска по силовому экстриму. Спасибо им за это и ваши аплодисменты! Теперь тебе слово. Хочу поздравить всех спортсменов, которые показали настоящий класс в борьбу, выразить благодарность нашим спонсорам, без которых не прошел бы этот турнир. Хочу выразить благодарность администрации Фрунзенского района, отделу по физической культуре и спорту. Без них не было бы этого турнира, этого праздника. Всем спасибо, ребят, все молодцы. Спасибо тебе, Сергей. Без тебя я больше уверен, что уже этого праздника не было. Это один из...